Весна еще не ждет, не врет, не весит. Она подросток, не созревший телом. В ней злобный холод, нежное тепло. Сверяй часы, ты спать ложишься в 10, а у меня все время улетело. Оно как будто даже и не шло. Но я боюсь смотреть в январь и видеть, как мир надежду загоняет в кому, как с каждым днем ему больней, больней. Во всем ты обвиняешь ток событий. Боишься, что я вдруг уйду к другому, хоть даже не успела быть твоей. Листаю блоги, считаю деньги в порванном конверте. В моей Москве лютует карантин. Я выхожу на солнце из берлоги. Навстречу едет девочка на скейте. Ты не звонишь мне ранее 5. Здесь все так ярко, людно и безлико, и солнце режет холод окон, крыши, как будто нет болезни, страха, зла. Мир движется под тонкой грани крика, и лишь одно осталось неподвижным — моя любовь к тебе в меня вросла. Ее питают расстояния, рейсы, последние в пустых аэропортах. Она все тверже. Маятник застыл. Я говорю себе, не плачь, а смейся. Боль победит лишь тот, кто будет твердым. А сложность, кто останется простым. И знать все прочно. И не ждать звонка мне. Нет колебаний, молчаливы звезды, то маятник мой стрельнет.